Шановні телеглядачі, ми вітаємо вас на телеканалі Балінформкомпанія. Сьогодні гостем нашої студії є фтізіатр Балтського туберкульозного кабінету центральної районної лікарні Тетяна Сергіївна Філіна. Доброго вечора, шановна гостя. Сьогодні у нас тема бесіди досить така не з приємних вона, але. Це така тема, про яку треба говорити сьогодні, особливо у цей час. 24 березня це всесвітній день боротьби з туберкульозом. І сьогодні наша мова піде саме про туберкульоз. Що ж таке туберкульоз на сьогодні, щоб наші телеглядачі, особливо молодь, яку це стосується безпосередньо це захворювання на сьогодні, на жаль, щоб вони знали, що ж все ж таки є туберкульоз, які його основні прояви. Начнем нашу разговор. Туберкулез считается особо опасной инфекцией давным-давно, еще с времен палеолита, с времен пирамид. Заболевание известно очень давно. И почему такое внимание к нему мы уделяем? Потому что заболевание очень калечащее, приводящее к инвалидизации и иногда приводящее к смерти. Во всем мире сейчас статистика говорит, что инфицированный туберкулезом около 2 миллиардов человек на земном шаре. И 2 миллиона человек приблизительно по, вот, по статистике являются активно заболевшими туберкулезом. Что такое активно больной человек? В особенности, когда он еще не лечится. В среднем один больной туберкулезом за год заражает 100 человек. И из них 10 впоследствии заболевает туберкулезом. Палочка коха, которая является возбудителем туберкулеза, она размножается в геометрической прогрессии, и за 20 дней это уже полмиллиарда клеток в организме. Почему мы говорим тогда об интоксикации и об тех необратимых изменениях, которые потом происходят в организме? Палочка коха известна с из 1882 года, открыл ее Роберт Кох. Если посмотреть микроскоп, незавидная такая, похожа на охотничью сосиску, но те проблемы, которые она делает в организме, очень большие. Заболевают в основном люди от 20 до 40 лет, самый молодой вот такой вот трудоспособный возраст. И инвалидность большую потом дают нам эти люди. Палочка туберкулеза очень устойчива во внешней среде. Почему от нее так очень трудно избавляться? Она сохраняется многие годы во влажной среде. До полгода может храниться в молоке, в твороге, в сарах, где угодно. Самое страшное, что когда больной на улице, не соблюдая никаких правил, идет просто плюнул, мокрота высыхает, поднимается потом с пылью воздух, и вот в этом мел, мелкодисперсном состоянии она может находиться часами и днями. И люди, которые идут, абсолютно не, не контактируя ни с кем, вдыхая эту пыль, получают заражение, хотя этот больной прошел 2-3 дня тому назад. Вот в этом месте. Особенно это касается маленьких детей, которые едут в колясках вот на таком вот уровне, вот именно в той дисперсии, где содержится, заглатывает вот эту палочку туберкулеза. Чаще всего поражение происходит в легких. Почему? Пыль заглатывается, оседает в бронхах, оседает внутри грудных лимфатических узлах, а уже потом распространится куда-то палочкой или нет, зависит от иммунитета человека. Кто обычно заболевает туберкулезом? Mm -hmm. Ну, конечно, сейчас могут заболеть все, кто угодно, где угодно. Все мы люди одной страны, все мы ходим, двигаемся, с кем-то общаемся. Можно заразиться не обязательно контактируя с больным человеком. Можно попробовать выпить кофе с плохо помытой чашки в кафе. Можно попробовать пробник помады где-то в каком-то магазине человека зараженного туберкулеза и вот эта порция туберкулеза может попасть в любой момент с продуктами питания, с чем угодно. Конечно, состояние иммунитета у людей зависит от образа жизни, чем человек занимается. Кто в основном заболевает? Треть сейчас вновь, вновь заболевших людей у нас, конечно, дает сейчас ВИЧ-инфекция. Это сейчас бич страшный, потому что сочетание ВИЧ-инфекции, которая уже переходит в СПИД и сочетание с туберкулезом, это гремучая смесь. И э, бороться людям э, с этим сопутствующим заболеванием очень тяжело и очень трудно. Я тоже буду говорить, почему. Забывают, заболевают люди безработные. Очень большой процент заболеваемости туберкулезом дает тюрьма. Мигранты, беженцы, люди, не имеющие постоянного места работы. Вот это глубокая депрессия, которая могут происходить с людьми. И вот они дают снижение иммунитета. И очень часто у таких людей, конечно, возникает туберкулез. Не надо забывать о фоновых заболеваниях. Это бронхиальная астма, это сахарный диабет где идет снижение иммунитета. И если люди находятся на гормонах, кто болеет вот астматическими бронхитами, бронхиальной астмой, очень часто надо проверяться. И иногда надо, конечно, принимать превентивную химиотерапию, чтобы не развился этот процесс. Начало заболевания обычно всегда производит, происходит из-под Человек, который начинает чувствовать себя плохо, у кого-то может подниматься температура до уровня 37-37,2. Снижается аппетит, люди начинают очень плохо кушать, появляется какая-то потливость, появляется немотивированный кашель, люди плохо спят, а уже в далеко зашедших процессах иногда уже может появиться кровохарканье. У нас есть случаи зарегистрированного туберкулеза вне легочного. Поражают буквально все. Кожа, лимфатические узлы, уши, глаза, внутренние органы, кости, мышцы – все, что угодно. Они видели только ногти и волос. Все остальное, почки, где угодно, может возникнуть процесс. А почему это возникает? Мы привыкли больше к тому, что туберкулез это все-таки вот ассоциируется сразу с легкими, с заболеваниями легких. А почему вот именно это называется? Вирус такой, туберкулез, который поражает все остальные органы. Как это выяснилось или а как вот, это определяется? А вот. Когда э, впервые палочка туберкулеза попадает внутри грудные лимфатические узлы, а оттуда уже по лимфатическим протокам и стокам крови она может разнестись Тут куда всего, угодно. Да. И вот она обычно находит, обычно палочка туберкулеза находит орган в основном больной, брешь, где нет сопротивления. Вот. Слабое. Да, где слабое место, вот туда она идет. Мы видели процессы в почках сковернозные, видели туберкулезы позвоночников. Это инвалидизация стопроцентно, потому что и каждый орган перестает работать так, как нужно. Это инвалидизация. Обычно процесс начинается с маленького диссеминированного процесса, с какого-то очагового, с маленьких очажков. Если человек вовремя не обращается, очажок начинает появляться новые и новые, они образуют большие инфильтраты. А потом вот этот вот процесс туберкулезный, легкое, просто расслаивает. Или это в кости может происходить, или в почке. И вот эта некоторая часть просто выгнивает и выпадает. Она просто торгается, потому что палочка туберкулеза растворяет или в легких, или в костях, или там в почке образуются целые секвестры, дыры, которые залечивать потом тяжело. А тяжело. возможно? Возможно. Ну, я... Залечить, да, но да. не вылечить. Ну, скажа... сказать так, вылечить стопроцентно, то мы вылечим, но мы же не засунем больного в автоклав. Все равно э... палочка туберкулеза в организме, в рубцах, внутригрудных лимфатических узлах, в периферических, она все равно будет оставаться. И очень могут давать потом рецидивы заболевания. Приходят люди иногда с рецидивами, если не так что-то пошло в организме. Да. Тем более при таких больших возможностях так легко заразиться этим вирусом. Да, заразиться можно в любом время, в любом магазине, в обществе, трамвае, где угодно. Очень немаловажный вопрос и самый важный, когда вот приходят люди, сколько болеешь? Три месяца, четыре месяца, ну не два, не три дня. Люди почему-то думают, что они все знают. Они лечатся от руки, от ноги, от головы, что сказали родственники, что сказали бабушки, соседи. Но только не делают элементарных вещей. Ведь когда температура 2-3 дня, ты не знаешь, что у тебя за диагноз, а под этой маской скрывается все, что угодно. Надо приходить к врачу, потому что в настоящее время при всей нашей нищете и бедности да, сделать анализ крови, пройти флюорографию и сдать мокроту на БК для любого человека это не стоит ни копейки. Выявляемость у нас идет стопроцентная. Если что-то недопонимаем, если что-то видим, что больной нуждается в каком-то дополнительном обследовании, прямая связь с Одессой, пожалуйста, мы созваниваемся, даем направление на компьютерную, на дополнительные какие-то методы исследования и больному ставим диагноз. Что хочу сказать о самом лечении? Хочу отметить, что, конечно, нет ничего невозможного. Когда больной захотел, излечивается стопроцентно. Если это малые формы, если он пришел вовремя, если он смотрится своим здоровьем, ну, я скажу, минимальный срок это 6 месяцев. Ничего страшного в этом нет. Но если уже человек приходит в запущенном состоянии, то, понятно, это уже лечение может растягиваться до трех, до двух, до трех и до четырех лет, глядя это какая форма заболевания. Хочу отметить, что лечить туберкулез в самом начале намного легче, потому что процессы малые, они излечиваются очень быстро. За два-за три месяца в основном рубцуются уже все эти процессы, и уже вторая второй этап лечения идет как бы закрепление результата. Приходить надо всегда вовремя, потому что малые формы, малые таблетки, и переносить их потом намного легче эти препараты, которые сейчас даются на самом начале заболевания. Когда человек приходит уже хроники по срокам заболевания, по тем необратимым изменениям, что мы видим, то там препараты, конечно, уже идут очень серьезные улетает печень улетает зрение улетает слух улетает все почему я говорю что если даже залечили потом туберкулез то побочные действий смотришь у человека гепатит разился лекарственный атит какой-то плохо стал видеть слышать и поэтому проблема тогда возникает когда больные приходят и жалуются о том что да ведь если человек появляется в кабинете он лечится не всегда люди воспринимают это так как надо не нужно это делать так что запускать до такого случая уже чтобы уже от тебя все шарахались не надо. Стопроцентно туберкулез излечивается. Только вовремя прийти и вовремя это все сделать. Есть второй нюанс. Сейчас все научились считать деньги. И сейчас вот глобальный фонд, фонд Рената Ахметова, который занимается вот лечением туберкулеза, все считают деньги. Вы пришли первый раз, вам дается лекарство, вам дается все вот это, чтобы вы вылечились. Если вы не захотели, вы раз прервались, вы второй раз прервались. А если вы еще потом заработали себе сложный химиорезистентный туберкулез, который сейчас является бичом для нас, потому что фактически половина у нас сейчас химиорезистентного туберкулеза. Что это такое? Вот на протяжении многих лет, вот что даже я работаю, пришел, ушел, пришел, ушел, пришел, ушел, да? Мало того, что ты выработал в себе химиорезистентную форму туберкулеза, то бишь палочка твоего туберкулеза, вот мы ее видим в микроскопе, она уже ни к чему не чувствительна, она в твоем, ты уже пей ведрами, все, что там тебе будем давать, а она не чувствительна мало того, что ты болеешь сам, ты же этим химиорезистентным туберкулезом заражаешь здоровых людей. И самое главное, детей, которые вращаются вокруг тебя. Вот на протяжении уже двух лет мы сейчас работаем в лечении туберкулеза с Красным Крестом. Очень большую помощь дает глобальный фонд «Красный Крест». У нас сейчас больные, которые пришли в интенсивную фазу, они сейчас во второй фазе, 4-6 месяцев, они все получают пайки. И неплохие. Медсестра, уже для того, чтобы больной не ходил к нам, не ходил по городу, идет домой. И эти таблетки несут человеку домой. Он просто вышел, выпил эти таблеточки, получил хороший паек месяц. Вот такую вот приверженность мы тоже стараемся делать, чтобы больной немножко привлечь их, хотя бы заинтересовать в этом. Тоже получают вот неплохие пайки. У нас закрыли тупо отделение с прошлого года, хорошо, это или плохо, я судить не буду. Но скажу, что не совсем хорошо, когда больной ждет машину. Когда, конечно, 2-3 недели сидит дома, пока его завезут. Потому что в общественном транспорте этот человек категорически не может ехать, это нельзя длительный контакт 3-4 в автобусе с больным туберкулезом, это уже стопроцентное заражение всех, кто там ехал. Потому что он кашляет, он выдыхает, вот это все. Надо отправлять скорую помощь, а ну, машины спецтранспортом, они всегда это получается вовремя. Вот это что? Единственный бить. Всех больных, которых мы все госпитализируем областной туб-диспансер, мест предостаточно. Лечение бесплатное, в зависимости, если человек хочет, привержены к лечению то от простых препаратов до тех, что стоит тысячи долларов. Это я говорю о том, что о глобальном фоде это вот именно лечение того химиорезистентного туберкулеза, который сейчас является для нас бичом. Какая ситуация у нас в районе? В районе у нас ситуация такая. Позиции туберкулез не сдает. Если в 2012 году 46 человек, то в 2013 году заболело 46. Все стоит на месте. Одних излечиваем, вторые стойко пополня, пополняют ряды. Новые люди. Да, да? Идут новые люди. Хочу сказать большое спасибо всем моим больным. Я веду город. Приверженность лечения очень высокая. Люди понимают, люди приходят, люди лечатся, понимают опасность, понимают, заботятся о своем здоровье. Я вот сейчас всем хочу сказать, что неплохо. Неплохо идут. У нас процент излечения большой, перевод в категорию 5.1, то есть клинически излеченный туберкулез, когда человек абсолютно, ну скажем так, туберкулез излечил, не опасен ни для кого, mm -hmm. и может работать, выходить и вести обыкновенный нормальный образ жизни. Что хочу сказать о профилактике туберкулеза? Ну, конечно, каждый здравомыслящий человек, который живет, несмотря ни на что должен прийти раз в год сделать флюорографию совершенно бесплатно посмотреть что там делается почему негоже когда приходят вот спрашивают когда ты делал флюшку последний раз три года тому назад четыре года тому назад ну ведь представьте какие за месяцы может развиться огромные процессы диссеминированные вот когда смотришь на, на этот снимок но усея на все задыхаются, синюшные, с температурой, похудевшие. Ну, спрашиваешь, ну, почему не приходил? А вот я думал или я думала, ну, что тут думать? Ну, вы же не медики, да? И тем более, что ты видишь, что не проходит оно за, даже за этих 2-3 недели. Надо идти, надо проходить. Я говорю о здоровом образе жизни все-таки. Да, молодежь сейчас, конечно, на наркотиках сидят очень многие наркоманы появляются у нас, да, в анамнезе имели какие-то наркотическое потребления, ведущие потом к СПИДу. Вот такой вот фон не совсем хороший. Надо думать о своем здоровье, конечно. Что касается детей, я уже работаю 30 лет, и в прошлом педиатр. Да, я еще 30 лет тому назад видела, что были какие-то осложнения на прививке. Да, ну кто не даст, сейчас, сейчас даст гарантию, что ты не выпьешь таблетку аспирина, да, и у тебя не разовьется какая-то аллергическая реакция. Фон у детей... Конечно, сейчас совершенно другой, чем даже это было 30 лет тому назад. Огромная аллергизация идет. Давайте посмотрим, да, что мы едим, что мы пьем, какая вода, какая земля, какие продукты. Это же все надо учитывать, вот это все. И отказываться от прививок – это глупо. Активная иммунизация начинается у детей, конечно, еще с роддома. На третий, на пятый день мы делаем вакцину БЦЖ. Вакцина это представляет собой ослабленный штамм Вызвать э, заболевание она не может, а вот выработку антител в организме против туберкулеза действует, конечно, очень хорошо. Первая прививка в, в, в основном удерживает иммунитет 5-7 лет, а потом снижается. Вот поэтому идет и потребность повторения вакци вакцинации в 7 лет и в 14. Ну, конечно, в зависимости от пробы Манту. Потому что проба манту – это вообще идет вообще пропуск ко всем прививкам, которые мы делаем детям. Бояться этого не надо. Сама проба манту – это не прививка. Это, скажем так, диагностический медицинский препарат, который позволяет выявить у ребенка степень инфицированности вообще сказать инфицирован он или нет да и степень иммунитета потому что когда мы смотрим вот по самих когда впервые появляется кожная проба положительная мы сразу думаем это впервые ребенок заразился обязательно обследуем всех, что происходит с ребенком. И если у последующем у него идет нарастание пробы Манту или огромные гиперредические реакции, ну о чем это говорит? Родители четко должны понимать, что если, например, впервые ребенок заразился, было 5 мм пробы Манту, в следующем она выросла на 6 мм или вообще стала гиперредический, где мы видели 17 мм пробы и выше, и 21, и 22 мм. Это это мы говорим о том, что мало того, что ребенок заразился туберкулезом когда-то, он еще мог подполучать эти порции периодически, что такая реакция идет. Что мы обычно делаем? Конечно, мы таких детей обследуем, обязательно с рентгеном обследуем и смотрим, на, куда идет. Если в легких чисто, то мы понимаем, что где-то туберкулез сидит внутри грудных лимфатических узлах, а выплюнить он куда-то в какие-то органы не, или не выплюнуть это бабка на два гадала. Поэтому, конечно, таких детей мы садим на химиотерапию. На настоящий момент, вот у меня сейчас по городу, с учитывая интернаты и школы, у меня сейчас на химиотерапии 84 человека. А вот впервые выявили, даже вот виражных у меня сейчас 15 человек за прошло, вот появилась проба МОНТУ, вот 15 человек сейчас впервые за деток уже заразились туберкулезом, вот они сейчас проходят э, превентивную химиотерапию, поэтому очень прошу родителей очень серьезно к этому отнестись. И в завершении Всемирный день борьбы с туберкулезом. Наверное, проводится много всяких мероприятий, есть какие-то акции к этому дню. Что проводится? Что нового может быть в законодательстве? С чем мы подошли к этому дню, к этой дате? Сейчас у нас в законе о туберкулезе четко ясно написано. Если больной уклоняется от лечения, у нас вот было несколько судебных исков. Мы людей заставили лечь в больницу. Иначе ты тетя или дядя поедешь на пять лет в одну из ТУП-зон. Хочешь, пожалуйста. Мы уже, уже закон так уже начал действовать. И уже помогаем со всех сторон, как ты только хочешь, только надо адекватно ко всему относиться. Законом туберкулеза предусматривается срок. Кюремный. За уклонение от лечения туберкулеза. Спасибо вам, что вы к нам пришли. Да, желаем вам удачи в вашей работе. Я, а людей, чтобы... в свою очередь, да, желаю всем здоровья. Хочу, чтобы люди понимали, что это очень важно. Не подвергайте ни себя риску, ни своих близких, ни своих соседей, потому что лечить это надо и нужно. А когда заболевает человек, конечно, потом очень много проблем, потому что это все падает как-то не совсем хорошо на семью, и семьи разваливаются даже, и расходятся. Всяко да. бывает. Самое главное, не потерять человеческое достоинство конечно, в этой сложной конечно, сегодняшней да. ситуации, оставаться сознательным человеком, сознательным в первую очередь. А мы уже как медики поможем, чем сможем. Спасибо вам большое. Здоровья вам.